Тим закладам, які перш за все ставить тимсобою служба, завдання влади, в першу чергу соціальних служб, проводити роз'яснювальну роботу з населенням і керівники бюджетних установ, як ті, які безпосередньо працюють з населенням, проводити роз'яснювальну роботу щодо попередження виникнення пожеж в приватному секторі. І в приватному секторі, і в закладах соціально-культурної сфери. Тому сегодня мы поспорим с этого приводом, будут поставлены соответствующие задания. И... Добрый день, уважаемые друзья. Сегодня Береславский район не даром выбран, потому как у нас наблюдается в районе рост пожаров, а также гибель людей на пожарах. Первоочередная задача как власти, так и исполнительных органов является тем, что мы должны предупреждать возникновение пожара, особенно в людей. Самое ценное, что в этой жизни есть, это человеческая жизнь. Как